Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Недавно ко мне обратилась подписчица с просьбой помочь разобраться, как сшить лоскутный блок, и прислала фотографию. Я посмотрела, ничего не поняла и решила попросить помощи всемирного разума. Google, поиск по фото. И знаете, я нашла и первоисточник, и схему. В целях добросовестного цитирования ссылку оставлю в комментариях. Скажу честно, шить по чужому мастер-классу – это ужас ужасный. Какие-то непонятные цифры, иностранные слова, мудреный крой. Легче придумать свое, чем копировать чужое. Так что я взяла только картинку, а пошив у меня совершенно свой, авторский. Размеры тоже мои. Для работы нам понадобятся квадраты яркой ткани 15 на 15 сантиметров и полоски темно-синие шириной 4 сантиметра, а из светлой ткани полоски нужны будут двух видов шириной 4 сантиметра и 6 сантиметров. Дальнейшая работа самая простая. Элементарно, Ватсон. Сшиваем вместе эти полоски. Нам нужны будут заготовки двух видов. В первом случае сшиваем вместе длинными сторонами две узкие полоски, а во втором варианте широкая светлая и узкая темная. Полоски расправляем, швы тщательно разглаживаем ногтем, а потом обязательно проутюживаем с паром. Припуски на швы направляем в сторону темной ткани, чтобы они не просвечивали на светлом фоне. А теперь смотрите, какую хитрую конструкцию мы делаем. Измеряем ширину широкой лоскутной полоски. У меня получилось чуть больше 8 сантиметров. А потом уже узкую лоскутную полоску режем на отрезки такой же длины 8 сантиметров. Для одного блока нам надо будет два таких кусочка. А теперь продолжим с ними работать. Нам нужны будут зеркальные детали. К короткому краю пришьем поперек подготовленные кусочки по 8 сантиметров. Заготовки расправляем и тщательно проутюживаем. На следующем этапе работы определим длину заготовок. Приложим недостающую деталь – квадрат. Место пересечения полосок как раз и будет нужный размер. Оставим небольшой запас, буквально пару миллиметров, и отрежем ткань. Дальше, уже ориентируясь на эти размеры, примерно на глазок, нарежем и остальные заготовки. Почему я не даю точных размеров? Все мы люди, все мы человеки, и каждый шьет со своим припуском. Поэтому лучше сейчас пошагово определим принцип работы. Сошьем один блок, а все остальные будем делать по образу и подобию. А вот теперь приступим к работе над сборкой блока. Цветные квадраты начинаем пришивать со стороны узкой перекладины, но шов не доводим до конца детали. На квадрате примерно 7 мм оставляем недошитыми. Делаем закрепки и переходим на следующую деталь. Нитки стараемся не обрывать. Отшитые детали расправляем и проутюживаем. Затем также обшиваем и вторую сторону квадрата. Видите, какие интересные заготовки у нас получаются? С крылышками. Продолжаем с ними работать оригинальным способом. Квадрат сгибаем по диагонали. Следим за тем, чтобы совпадали полоски, находились на одном уровне. А дальше с помощью линейки рисуем продолжение диагонали. Намечаем линию шва. Закалываем булавочками. При работе за швейной машинкой шов начинаем не сразу с края, а делаем отступ, чтобы не зацепить ткань цветного квадратика. Закрепки делаем обязательно. Знаете, девочки, специально показываю работу за швейной машинкой.
Лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Когда все детали прошиты, аккуратно отрезаем ненужную ткань и расправляем заготовки. В отходы идут совершенно небольшие кусочки. Готовые блоки проутюживаем, подтягиваем, придаем правильную форму. Если надо, подравниваем, а дальше уже смотрим и примеряем варианты раскладки. Знаете, в оригинале для крупных квадратов использована ткань одного цвета. А мне захотелось попробовать разные варианты, так интереснее. Размер блоков в готовом виде 21 на 21 сантиметр. Мои постоянные зрители помнят, что над этими блоками мы уже работали чуть раньше, а сейчас собрались силами и нашили еще несколько новых блоков. Всего 20 штук. Сделаем раскладку 4 на 5 деталей. Как соединить все детали быстро и качественно, я уже не раз показывала в своих видео. Детали сшиваем попарно вертикальными колонками. Шьем одну деталь за другой, нитки не обрываем, никаких промежутков между деталями не делаем. Промежуточное полотно получается очень интересное. Все детали держатся на нитках, на соединительных швах, все уголки на месте. И нам остается только сделать горизонтальные швы. Получилось у нас очень красивое полотно размером 80 на 100 сантиметров. И еще я поняла, что у меня настоящее лоскутное шитье. Потому что надо бы продолжить, но у меня закончилась темно-синяя ткань. А этот лоскутный верх хорошо бы продолжить, пришить кайму и вывести к размеру детского одеяла. Надо будет пересмотреть свои запасы и придумать продолжение. Дорогие мои девочки, вы же понимаете, что я дала вам идею. Шейте, творите, вытворяйте. Уверена, что у вас все получится гораздо лучше, красивее и интереснее, чем у меня. Не ждите чудес, чудите сами. Ставьте классы, пишите комментарии, присоединяйтесь к нашим группам ВКонтакте, Одноклассниках. Огромное спасибо всем, кто поддерживает меня на Бусти. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!